Скоро наступит 2018 год. Это будет наш год. И мой год. И мой тоже. Что он нам несет? Он принесет мою красоту, Мою нежность, Мою преданность, мою любовь, мою ласку, мою жизнерадостность и энергию. и все самое прекрасное, потому что собака не может принести в ваш дом ничего, кроме самого хорошего, что только есть в жизни. Будьте готовы и открыты самому лучшему в новом году.